Никогда никого не слушай. Имей свое мнение, свою голову, свои мысли и идеи. Планы на жизнь, черт возьми. Не гонись ни за кем. Только шаг навстречу, но не вдогонку. Это жизнь. Послушай, никто за тебя не будет строить твое счастье. Многими управляет лишь зависть. Не слушай их. Иди своей дорогой, и не важно, что говорят за спиной. Говорили, говорят и всегда будут говорить. Тебя это не должно волновать. Люби, твори, мечтай и будь сильным.